самый тяжелый труд, это, конечно, у тренеров, у спортсменов. Мы сделаем все для того, чтобы им было полегче в этом. Выразить вам признательность, благодарность. Пожелать вам в новом году достатка, здоровья, успехов. И самое главное, самое главное, чтобы у нас был здоровый коллектив. Тогда мы добьемся многого и многого. Вже не перший рік традиційно цієї дати колектив Херсонської обласної організації Федерації боксу України звітує щодо проведеної роботи та переглядає досягнення минулого сезону. Олександр Труднєв Сергій Плачков, Владислав Мангер. Ці імена та прізвища вже давно стали синонімами з Херсонською обласною організацією Федерації боксу України. Саме завдяки цим людям, які уособлюють собою колишнє та нинішнє керівництво Федерації, Херсонський бокс заявив про себе як міцний моноліт, з яким рано чи пізно доведеться рахуватися боксер. Загалу, не только нашей Спасибо Федерации бокса Херсонской области за то, как ну, лично Сан Санычу Трудневу, за то, как он подхватил эстафету, как он сегодня ведет Федерацию вперед и только вперед. Сегодня было сказано, что э, мы тут на пике. Я думаю, что это не пик, это первая ступенька в той вершине, к которой мы идем, а наша вершина, э, это будет Олимпиада. И у нас как минимум мы рассчитываем на одного, то и двух участников Олимпиады. По-другому быть не может. Не просто участникам. Мы участвовать туда не поедем. Мы поедем только за золотыми медалями. Мы стараемся развивать спорт региона. Стараемся поддерживать, ну, привлекать э, другие там, финансовые структуры, другие э, структуры, которые там сегодня не бедные, скажем так, которые сегодня э, финансово крепкие, развиваются. Так я хочу к ним обратиться, что давайте, наверное, немножко... Посмотрим, что наши дети гуляют на улице. Пусть они лучше идут в спортзал и тренируются. Я приведу недавний пример. Обратились мы в компанию Чума. Так вот, представитель компании пошел с нами в спортзал в Каховке. Много чего рассказал, показал, ставил там свои визитки, рассказал, что будет помогать. Будут, будут помогут делать спортзал, там сделать ремонт. Ну, к сожалению, этот человек с, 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 с этого момента не берет руку. Я могу пообещать, что силами нашей федерации мы ремонт там сделаем. Но... Честі і хвали таким директорам нету. цьогорічна федерація була неабиякою успішною та насиченою за кількістю інформації. Представники боксерських клубів, а також спортивних шкіл Херсона та області зібралися минулого уікенду у конференц-залі готельного комплексу Фрегат, щоб переглянути досягнення вже минулого року, вшанувати переможців та призерів змагань турнірів різного рівня. Ну і звичайно, виразити свою подяку та привітання людям, які надала. Свою підтримку та йшли поруч з Херсонською федерацією увесь минулий рік. Попри святої не забували про робочі моменти. На зборах було обрано секретаря Херсонської обласної організації фізкультурно спортивного товариства Україна та віце-президента Херсонської обласної організації Федерації боксу України. Окрім цього, нові наставники очолили збірні області серед школярів та юніорів. Що ж до урочистого моменту, тут учасники цьогорічної федерації визначали та нагороджували, до речі, у нововведених номінаціях кращого боксера, кращого тренера. Та рефери 2013 року нагороду кращий боксер року здобув майстер спорту міжнародного класу, перший боксер Олімпіїд нашого краю, учасник проекту всесвітньої серії боксу ВІСБІ Огнеслав Іщенко. Дана нагорода була певною мірою передбаченою, адже саме Огнеслав Іщенко на даний момент є кращим боксером області серед дорослих. У 2013 році Огнеслав став першим боксером Херсонцем, який вибрав почесне золото чемпіонату Європи. А його участь та лідируюча позиція у всесвітній серії боксу тім. Закріпили за ним статус кращого майстра шкіряної рукавички Таврійського краю серед чоловіків. Поряд з Огнеславом на сцену за нагородою цього разу підіймався і його брат Мирослав. Нагадаємо нашим телеглядачам, що Мирослав Іщенко цього року відвідав ринги найпрестижніших змагань серед молоді, таких як Чемпіонат Європи та світу. Після участі у даних чемпіонатах скарбничка Херсонської Федерації поповнилася двома бронзовими нагородами, що закономірно не могло не залишитися непоміченим місцевими функціонерами від боксу. Що ж до наставника обох братів. який, окрім цього, ще є їхнім батьком, повідомимо. Олег Іщенко цього дня був визнаний кращим тренером федерації 2013 року. Прежде всего я хочу пожелать ребятам, чтобы они в следующем году достигли тех результатов, которые они хотят достигнуть, чтобы у них была воля, целеустремленность и возможности достичь тех результатов. Вот тренерскому коллективу хотел бы пожелать, чтобы меньше было проблем на их поприще, чтобы воспитанники их только радовали, чтобы финансовое состояние было у них хорошее на высоте, чтобы они не искали деньги, чтобы они были свободны в своем, как бы, в своем выборе соревнований, поехать туда, чтобы их это не стесняло, финансовые возможности, чтобы не стесняли. Ну, естественно, здоровье, счастье и всего наилучшего их и их семьям. Уходящий год для нас очень удачный, вообще для нашей федерации в целом. Абсолютно по всем возрастным категориям у нас есть медали, призовые места на соревнованиях и чемпионатах высокого уровня, такие как Европа, Мир, вот, чемпионат Украины. Вот, ну, а так, как бы год, судя по политической ситуации, потому что происходит в стране, в принципе, я бы сказал, наверное, не очень. Вот и людям очень тяжело сейчас. И хотелось бы пожелать э, всем людям, всем гражданам нашей страны э, здоровья, благополучия. Ну и чтобы следующий год был легче и приятнее жилось. Хочется, чтобы у людей было счастье в новом году там материальное положение там ну и так далее там семью завели там у кого там ребенка да. родили ребенка да. да. в общем чтобы все было хорошо в новом году ну и хотелось бы тоже от себя еще добавить э, хотелось бы пожелать всем людям чтобы они э, пробудили в себе особенно мужчина этот стержень воина стержень настоящего мужчины и вели здоровый и... образ жизни Вели здоровый образ жизни да и действовали и жили на благо нашего государства тем часом о провета номинации